Всем привет! Метель и сильный ветер сплотили сахалинцев. Люди ходят друг за другом гуськом, чтобы не потеряться и не утонуть в сугробах. В селе Ильинское своих не бросают. Снег летит в лицо, видимость нулевая. Приходится держаться вместе. Местные выстраиваются в колонны, как в детском саду, и шагают домой. Отстающих обязательно дожидаются. Не повезло тем, кто столкнулся с циклоном один на один. Жители Курил буквально прорывают себе дорогу в убежище, выбираясь из снежного плена ползком. Бедняга, я себя вспомнила.